Когда пушок салаги-выживальщика заменила матерая борода, все зубы повыпадали, а роскошная шевелюра посидела, тогда самое время отправиться добывать 3 небесных алтаря, чтобы сразиться с небесным чемпионом. Первое предстоит собрать из 3 частей. Все они расположены на лунном острове и выглядят как изящные формирования, выступающие из земли. Добудь их с помощью кирки и постарайся донести до небесной трещины. Это кратер со свечением, расположенный неподалеку. В него-то и нужно поместить части в правильном порядке. Сначала основание, потом сферу и идол. Дальше проблем меньше не станет. Следует спуститься в архив за наикрутейшим компасом. Он поможет найти небесное святилище, второй необходимый для призыва алтарь. В пещерах предстоит найти лунный биом с заваленными валунами проходом. Но до того, как туда отправиться, стоит потом и кровью добыть переливчатый самоцвет. Его предстоит вставить в пустой слот древнего переключателя. Тогда он запитает энергией необходимые нам устройства. Один из которых — голубой фонтан знаний. Автомат по выдаче яйцеподобных мозгов древних предков. Полученное яйцо возложи на центр акрестрины. Работает она по принципу «нажимай-запоминай». При верном порядке круги загорятся белым светом. Методом проб и ошибок запомни правильный порядок и получи за старание рецепт астрального детектора. Теперь его нужно создать. Понадобится тулицит и лунный камень. Детектор работает подобно оку края из Майнкрафта. Расположенный на земле укажет, где зарыты части святилища. Всего их 2. Добудь и запихни в небесную трещину в правильном порядке. Затем используй этот же детектор, чтобы обнаружить место, где спрятался краб-переросток. Подробнее в отдельном видео. В качестве лута с краба выпадет необходимое небесное подношение. Его помещай в оставшуюся трещину. Тогда появится белая энергия, которая спровоцирует загадочные аномалии. Где-то на карте обнаружишь лунную бурю. Не бойся, следуй к ней, но обзаведись пустынными очками. Иначе не разглядишь хитрюгу Вакстафа, которому не терпится поделиться чертежом прокачанной версии защищающих от бури очков. Заодно вручить чертеж лунного сифонатора. Затем примется ремонтировать устройство для удержания статики. И пока он там возится, необходимо оберегать его от мутировавших птиц. И подавать всякие неподалеку валяющиеся инструменты. Неодаренный инженерными знаниями игрок вряд ли разберется, что есть устройство дефлобирования, а что концептуальный скрубер. Придется действовать наугад или брать Вайнону с ее великолепным мозгом. Попутно собирая с очком скоропортящиеся и немного дамажащие лунные проблески, они пригодятся позже. То, что у старика в результате получится, понадобится для создания той самой хреновины, чертежом которой он уже поделился. Нужно 5 ранее собранных в буре проблесков и 2 электрические штуковины. Создаем и помещаем на энергию. И бежим снова к Вакстафу, повторять прежние действия. В этот раз понадобится уже 10 проблесков, а электрические штуковины необходимо заменить 10 переливающимися осколками. Они тоже добываются в буре из заряженных стеклянных валунов, появляющихся в результате ударов молний. Весь комплект добытых ингредиентов вместе с созданным за это время Вакстафом устройством скорее относи на энергию, чтобы прокачать ее стадию. И снова в бурю. Проделай уже в 3-й раз рутинные действия. Получай хрень, добавляй к ней 20 осколков. А вместо проблесков жертвуй небесной сферой. Погоди, босс-то где? А когда достроишь сифонатор, он прилетит с неба, разрушив все твои старания и останется в этом мире навсегда. Первая его стадия — колобок, от которой легко увернуться. В ней 3 атаки. Первая — перекат, наносящий 125 урона. Следом — удар каменными лапами по области. Если повезет в ней оказаться, потеряешь 50 хп. Когда он остановится после переката, есть возможность потанчить до момента появления бесформенных сгустков энергии, гештальтов, способных усыпить. Держись в это время подальше. А когда начнут рассасываться, наваляй еще пару раз до очередного переката.
Так продолжай, пока не снесешь 10 тысяч здоровья. А следом идет база на 13 тысяч хп. В этот раз орудует паучьими лапками, совершая коварные пакости. Встретит перекатом, где конечности выступают в роли лезвий и сносят по 99 здоровья. От него легко убежать, имея трость, даже уворачиваться не нужно. Затем может последовать тройной грозный топ, призывающий армию усыпляющих и изредка дамажащих великих гештальтов. Они не трогают игрока и при сближении телепортируются. Атакуют на 180 единиц, если экипирована теневая броня или меч. В это время нападать бесполезно, босс поглощает 80% наносимого урона. А после их исчезновения наноси несколько ударов до следующего грозного топа, формирующего шипы из земли. При задевании они способны поранить твое хрупкое тельце на 37 единиц. Отбеги подальше, а затем возвращайся наваливать несколько раз. Будет и обычный стук ножкой, после которого появляется возможность несколько раз по нему ударить. Учитывай, что атаки проходят хаотично, но времени среагировать хватает. Главное наловчиться быстро заменять трость оружием. Для этого положи трость в первый слот, а оружие возьми в руки и переключайся между ними, нажимая цифру 1. В третьей фазе ничего приятного, а на последней, и разумеется, самая потная. Перед плевком босса в небо кристаллами ударь несколько раз и беги, что есть мочи. Прямое попадание в голову снесет 37 здоровья, а нахождение с ними неподалеку усыпляет. Поможет с проблемой оружие дальнего действия, идеальный вариант ветродуй. Нужно только проделать безопасный проход, чтобы подбежать и наваливать до следующей атаки. Попутно уворачивайся от лазеров, дамажит при попадании на 90 единиц и помогает разрушить кристаллы. Когда запал кончится, атакуй. Но будь внимателен, есть у него и круговая атака по области, снимающая 112 хп. Следи за просветлением, которое заменяет на лунном острове рассудок. На высоком уровне тебя кошмарит, сбивающая с толку синяя палитра. Тогда же появляются и гештальты, не стремящиеся убить. Лишь шепчут на ушко, видимо, делятся знаниями. Механика как на уроке. Чем больше в мозг, тем больше в сон. Опускай просветление, как и рассудок, грибами, амулетом кошмаров и теневым обмундированием. У фазы 14 тысяч хп. И стоит очень постараться, чтобы получить его лут. После смерти босса появится Вакстов. Он заберет энергию в банку и поблагодарит за тяжкий труд. А после вернется выстраивать империю в Гамлет и ждать тебя на огонек. А ты подбирай оставшиеся после масштабной битвы лунные осколки и другие камни. Такое добро обязательно пригодится в хозяйстве. Затем добывай киркой настоящие сокровища из клешней. Тебя наградят короной просветления с бесконечной прочностью. Она поднимает 10 рассудков в минуту и светится, пока он выше 85%. Чудо-шапки не будут атаковать гештальты. Более того, она периодически спавнит агрессивно настроенных к мобам светлых духов. Правда, за нанесенный ими удар по противнику отнимается по единице рассудка. Корону обязательно прокачай RGB подсветкой. У нее 5 слотов. Туда помещай грибные споры любого цвета. Если корона разонравится, ломай ее посохом разрушения. Получишь бесконечно светящийся осколок. Но, думается, лучше ее сохранить. С лутом вернешь обратные алтари. А сфера, ранее помещенная в сифонатор, теперь превратится в мобильную станцию лунных крафтов. Неприрученные мобы, ни строения Вайнона не помогут в сражении с боссом. Подготовь лучше мясную биту и хилок побольше. Создай броник из тулицита и не забудь грибов, синих и зеленых, для восстановления здоровья и снижения рассудка. Если же ты достаточно ловок, смело экономь ресурсы. Вместо тулицитовой брони сойдет и деревянная, с футбольным шлемом самое то. Почувствуй дух молодости. Ну или облегчи сражение, запросив помощи у природы. Заранее высади шишки неподалеку. Много шишек. Это твои будущие воины. Жди, пока вырастут, и надейся, что в огромном лесу во время сражения появится хотя бы десяток энтов. Они твоя надежда и опора. С огромным удовольствием поковыряют чемпиона. Есть еще более простой и веселый способ. Если что-то плохо бьется, значит хорошо взрывается.
Понадобится не больше, не меньше 185 пороха и 3 ледяных посоха. Замораживаешь колобка, подкладываешь немного пороха, убегаешь. Так продолжай до тех пор, пока не укатится на тот свет. Затратно по ресурсам и времени, зато помереть в процессе нужно постараться. У чемпиона есть и уникальная особенность, о которой необходимо знать. Если после первой стадии оставишь его в покое, запустится суперкомпенсация. Вместо изначальных 13 тысяч здоровья он отхилится до 20 во второй стадии и до 22 в третьей. Поэтому не отвлекайся на чаек, действуй быстро. К небесному чемпиону необходимо готовиться десятки часов. И дело не только в сложном призыве. Понадобится ловкость и накопленные за годы выживания опыт. Относись к чемпиону как к экзамену. ЕГЭ в своей ужасной форме. Не волнуйся, ты все знаешь и сдашь. Но, возможно, не с первого раза.